Так, что по мусору 8 апреля, после вчерашнего ужасного видео, которое я сняла, гору мусора, прямо на столы накидали. Смотрите, наконец-то, я так понимаю, что людям стало стыдно. И сегодня здесь из мусора только один стаканчик да бычок. А, нет, раньше начала. Сильно рано обрадовалась, посмотрите. Они решили вот тут вот проскладировать. Народ, ну вы вообще... А сюда мусор нельзя кидать. Нельзя сюда кидать мусор за окна. Я специально вот делаю видео, кто кидает. Смотрите, какой ужас. Вы видели, просто в наглую кидают вообще. Ни совести никакой. Нет слов.